собрались э, э, по поводу нашего законопроекта э, номер которого 1558-1. Этот э, законопроект прошел комитет Верховной Рады. Когда он будет выноситься на голосование? Сейчас принимается решение. Вот Верховная Рада. Они выносят на голосование Верховную Раду законы. Суть закона перевод валютных кредитов в гривну по курсу на дату на день подписания. Ограничение предметом залога и право первой руки. Это то, что спасает людей от валютного рабства и то, что решает вопросы очень многих заемщиков, их семей, их поручителей и очень большого количества народов. Началось у других воды, перед этим к нам выходы в рыбалка, это глава комитета. И пообещали, что они поднимут этот вопрос. Чем закончится, мы ждем. Мы пока перекрыли половину дороги. По окончанию по на рады мы будем понимать, что мы делаем дальше. Мы поддерживаем народных депутатов и э, мы говорим о том, чтобы наши, наш законопроект внесли на голосование вот на этой неделе. Мы настаиваем на том, чтобы при, внесли на рассмотрение завтра. обратиться сейчас к тем людям, от которых зависит принятие этого закона. Эта акция у нас не проплаченная, что это люди вышли. Это вчерашний э, средний слой населения, э, который не хочет стать завтра бомжами. Они все эти годы, больше 10 лет, были донорами банковской системы Украины. Сегодня в результате, э, можно сказать, э, ну, неправильной монетарной политики и нашего государства, и в частности НБУ. В принципе, уже люди докатились до такого состояния, что они не в состоянии не то, что содержать банки, они уже не в состоянии содержать свои семьи.

Депутаты поддержали законопроект, который не соответствует договоренностям в рамках сотрудничества Украины и МВФ. Такая позиция депутатов может быть угрожающей для дальнейшей работы с этим международным финансовым институтом. Банки считают, что законопроект ограничивает право банков как кредиторов на избрание способа обращения взыскания на заложенное имущество по своему усмотрению. МВФ, мы были в МВФ, МВФ сказали, что они не против. По нашей информации, Луценко, Кубинск. Теж рибалка, не знаю хто ще. Щоб внести на цей пленарний тиждень. А зараз будемо чекати, яка дата. Завтра! Завтра! Просто результат може бути тогда, коли. Он будет действительно на бумаге, а не просто их обещания или смс. -ки. Поэтому если они внесут, проголосуют, и Петр Алексеевич подпишет, конечно, это, это спасение всего, всего украинского народа.